двигайся быстрее, бля, не стой. Я видео снимал. Бля, мы тебе орать будем, эй! Ты нас слышишь? Ты нас слышишь? Давай. Давай мы тебя орать. Бля. Бля, не тормози, так, сука. Бля, пусть не тормозит, пожалуйста, не тормозите, нахуй. Сука. Ой, бля. О, бля. Я тебя там взяла, трахал уже. Я чё? Где, блядь? У тебя бедолага. Бедолаги нет. У меня хуй знать не станет. Ну нахуй. Бля, сейчас этим стрелит, толкачу еще. Слышь? Эмиль! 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 Притопи сейчас вот здесь. Вот здесь притопи. Ебать, у меня там все криво просто. Ебать, степы воняют. Стой, стой! Может я вперед сяду? Нахуй. Стой! Айда толкнем. Стой. Нахуй ты заглох. Айда толкаем. Пацаны, паленым запахло сильно от садика. Это хуйня, давай. Не, смотри, хуярит дым. Нахуй так. Что случилось? Охуеть. Это что? Сейчас будем толкать втроем тачку туда. А что за... Не Это знаю, сейчас Макс скажет. Макс медленно хуярит. Долго ты скажу. Да. Держите его кто-нибудь. 18. 20 очков. Ну давай, два раза. Блять, не хватит. Давай, дам, давай. Вот там еще есть. Похуй, я играю. Заново что ли играть? В смысле, а круг? Круг, ёпта. Ну да, по сути нет. Ладно, давай доигрывай. Давай. Как тебя вмещается, бля, я не могу. А? Я надо проебал пацаны, блядь. Вверх залезет. Ебал хуярит. Давай. Давай, еще 6. У нас новый победитель. У меня физически место нет, получается. 7. Все, красавчик. Все? Да. Все, и поздравляю с победой. Нахуй. У меня места в желтых только нет. Ты на него. Это невозможно, блядь. Блять, ты в гигант. Да на него. Нормально, нет. Да, баки были. Блевать не тянет? Кто не таких любит, ёпта? Илюк, сделал труханы, когда обычно делал. Я нахуй тут жопу, ёпта. Тихо, бля. Ну ладно, я успел. Воняет рот, бахудец. Нет, я не наступал. Вы чё, все трое все тут сидите? Давай, погнали. Смотри, мне Сейчас, Кардашьян. ёпты. Так после... А что ты, блядь, Ким Кардашьян, блядь? Илюк, ты не хотел в натуре на зону? Ты был бы многоуважаемым человеком там. Тебе... Много уважаемый. Тебя, знаешь, как там любят? Ты хуй надо плывить, долбоёб. Оплывай, ёпта. В рот ебать, открывай рот нахуй, сука, вшивая ебаная хуйня, ёпта. А боссы, сука. Давай, ёпта. Пизды, нахуй, сейчас найдем.
День, папа. Чё, как? Ебать большая была она. Ты чё? Давай секс-машине ехать. Илю, давай напротив солнышка прям встань. Пошел нахуй, пидор ебаный. Там что ты, бля. Ну ладно, чё. Это там вода, ёпта, это не хуй же. Ебать, папа будет пугать. Отлично. Ебать там рыбаков. Заебало, иди нахуй отсюда.